Время новостей на канале Абаза. В студии Марина Будба. Здравствуйте. Сегодня в выпуске. Айбышра Амшинца, 30 лет. Наступательная операция абхазских войск в 93-м. Очередной фильм из документального цикла «Тали Джапуа». Фотомозаика Абхазии в поздний советский период. На территории заповедника Сухумская крепость открылась фотовыставка, которую организовал Центр гуманитарных программ. На перевале Пыф началась реконструкция памятника советским воинам. Начнем выпуск с криминальной хроники. Возбуждено уголовное дело по факту убийства Тимура Ахуба. Пресс-служба Генеральной прокуратуры сообщает о том, что 19 июля в селе Абгархук Гудаутского района убит криминальный авторитет Тимура Ахуба, известный как Дендрит. Возбуждено уголовное дело по факту умышленного убийства, незаконного хранения, ношения и перевозки огнестрельного оружия. Подразделение уголовного розыска МВД Абхазии, СОБР и кинологическая служба МВД, СГБ и МЧС задействованы на установлении и задержании лица, причастного к совершению умышленного убийства гражданина Тимура Ахуба. Совещание по координации оперативно-розыскных мероприятий провел министр внутренних дел Роберт Киут. Работает план «Перехват», сообщает пресс-служба МВД Абхазии. Прокуратура Сухумского района возбудила уголовное дело за развратные действия в отношении малолетней девочки. 67-летнему жителю села Нижний Шер Александру Испирян грозит лишение свободы сроком до 10 лет. В Сухуми сотрудниками уголовного розыска столичного УВД задержана гражданка, подозреваемая в сбытии наркотического средства. Изъято вещество в особо крупном размере. В городе Сухум сотрудниками уголовного розыска столичного УВД задержана гражданка, подозреваемая в сбытии наркотического средства. Изъято вещество в особо крупном размере. В производстве следственного отдела УВД по городу Сухум находится уголовное дело в отношении гражданки Российской Федерации Каплевой Софии Сабуровны, 1988 года рождения, по подозрению в незаконном приобретении, хранении и сбытии наркотического средства метадон в особо крупном размере. Материалами дела установлено, что при проведении оперативно-розыскных мероприятий сотрудниками уголовного розыска УВД по городу Сухум по улице Папаскир в городе Сухум на территории фуникулера была задержана гражданка Каплева и доставлена в один из служебных кабинетов уголовного розыска. При производстве личного досмотра гражданки Каплевой было обнаружено и изъято 158 свертков с кристаллообразным веществом. В дальнейшем, при проведении оперативных мероприятий, гражданка Каплева указала на места, где она ранее осуществила сбыт наркотического средства путем так называемых тайных закладок. В ходе проведения неотложных следственных действий по адресу временного проживания гражданки Каплевой был произведен обыск в случаях, нетерпящих отлагательств, где среди ее личных вещей было обнаружено и изъято 10 свертков с аналогичным кристаллообразным веществом. Согласно экспертной справке, масса наркотического средства метадон, изъятого у гражданки Каплевой, составляет более 66,5 грамм, что является особо крупным размером. По признакам преступления, предусмотренного пунктом В части 3 статьи 224 Уголовного кодекса Республики Абхазия в отношении задержанной следственным отделом УВД по городу Сухум возбуждено уголовное дело. Гражданка Каплева водворена в ВВС МВД Республики Абхазия. Дальнейшее производство по уголовному делу продолжается. Президент Аслан Бжаня подписал указ о присвоении Виссариону Цвижба почетного звания «Народный художник Республики Абхазия». За значительный вклад в становление и развитие изобразительного искусства, высокое профессиональное мастерство, воспитание подрастающего поколения присвоить почетное звание «Народный художник Республики Абхазия» Цвижба Виссариону Акуновичу, отмечается в указе. За заслуги перед Отечеством, активную общественно-политическую деятельность орденом Ахдзябша третьей степени, указом президента Абхазии награжден председатель Совета старейшин Ачимчирского района Лагвилава Юрий Григорьевич.
По поручению президента Абхазии в посольстве Абхазии в России посол Алхаз Квицини в торжественной обстановке вручил Игорю Ахба орден Агдзябша второй степени. Игорь Ахба был первым послом Абхазии в России. Алхаз Квицини поздравил Игоря Ахба с высокой государственной наградой, поблагодарил за большой вклад в развитие и укрепление абхазо-российских дипломатических взаимоотношений, многолетнюю и результативную деятельность во главе посольства Республики Абхазия в Российской Федерации. Игорь Ахба поблагодарил руководство Абхазии за высокую оценку его деятельности, а также отметил значительный вклад всего коллектива посольства в эту ответственную работу. Об этом сообщает пресс-служба посольства Абхазии в России. Президент Абхазии Аслан Бжаня поздравил Даниэля Ортега с 44-й годовщиной сандинистской революции, национального праздника Никарагуа. Сегодня Республика Никарагуа – независимое, свободное, суверенное государство, которое никому не позволяет вмешиваться в свои внутренние дела и посягать на свои национальные интересы. Несмотря на давление и политику двойных стандартов, присущих современным международным отношениям, Никарагуа в равной степени поддерживает все народы, борющиеся за свободу, независимость и самоопределение. Аслан Бжаня пожелал Никарагуа мира, процветания и благополучия. В Республике Никарагуа обсудили развитие сотрудничества между Сухумом и Манагуа, сообщает медиацентр МИД Абхазии. Состоялась встреча правительственной делегации из Абхазии с мэром Манагуа Рейной Руэда. Руэда отметила, что Манагуа и Сухум обладают большим потенциалом для сотрудничества. Она выразила приверженность к дальнейшему укреплению отношений между столицами. Наши страны боролись за свой суверенитет и за право быть независимыми государствами. От лица абхазского народа хотел бы вас поздравить с наступающим национальным праздником 44-й годовщины триумфа сандинистской революции и пожелать мира и добра никарагуанскому народу, отметил Беслан Джопо. Лаша Ашуба поздравил депутатов Национальной ассамблеи и весь народ Республики Никарагуа с днем сандинистской революции. В Абхазии знают и помнят события тех лет, когда народ Никарагуа с оружием в руках сражался за свою независимость. Искренние дружеские чувства и солидарность с борцами Сандинистского фронта, национального освобождения и народом Никарагуа в стремлении к свободе передаются и новым поколениям граждан Абхазии, которые являются свидетелями развития всесторонних отношений между нашими государствами, отмечается в частности в поздравлении спикера Народного собрания Абхазии. Вице-премьер правительства России предложил продолжить обсуждение законопроекта об апартаментах осенью. Законопроект о статусе апартаментов лучше не отзывать, а вернуться к его обсуждению в осеннюю сессию. Об этом заявил в Совете Федерации вице-премьер Марат Хуснуллин. По его словам, совершенно разные подходы в крупных городах и небольших. Одним они не нужны совсем, другим необходим, отметил он. В феврале депутат Госдумы Владимир Ресин выражал надежду, что закон, определяющий статус апартаментов, удастся принять до конца 2023 года. Маловероятно, что апартаменты приравняют к жилью. Это сегодня лишь вид коммерческой недвижимости и только, говорил Ресин. Единого мнения у законодателей так и не сложилось. Никто не хочет расстраивать собственников, которые купили апартаменты в надежде на признание их полноценным жильем. Но, боюсь, оправдать их ожидания в полной мере не выйдет, добавил он. Президент Владимир Путин поручил правительству до 1 августа 2021 года внести в законодательство изменения, направленные на определение правового статуса апартаментов. С тех пор он находится на стадии обсуждения и доработки. Продлен срок строительства в Москве гостинично-офисного комплекса, в котором запланировано размещение Абхазского культурно-делового центра. Об этом сообщается на сайте комплекса градостроительной политики и строительства города Москвы. На земельном участке площадью 0,37 гектара застройщик ООО «Стройинвест» возводит гостинично-офисный комплекс с Абхазским культурно-деловым центром. На данный момент его готовность оценивается в 80%. Срок реализации проекта продлен до 1 февраля 2024 года в соответствии с разрешением на строительство, пояснила председатель Москомстройинвеста Анастасия Пятова. Она также отметила, что общая площадь здания составит 21 800 квадратных метров. При этом его наземная часть займет более 12 600 квадратных метров.
В эти дни 30 лет назад июльская наступательная операция абхазских войск развивалась на всех фронтах и стала судьбоносной в Отечественной войне народа Абхазии. На База ТВ продолжается трансляция цикла документальных авторских фильмов военного корреспондента Тали Джапо Айбышра Амшинца. Очередной 9-й фильм из цикла смотрите после новостей в дневном и вечернем эфире. Всего в цикле более 10 фильмов. Şapsık sigirzi Ağa kuka izi hayekzom Avjer pito yaray xo Shizu xizgi yalay goze İpsat kilop aşar tayto Şulaşa sasıp slıpşza Azgi uya tom hguazayto Sıpsat gil sıpsın tula Augın zaydu patsa Шейт ешира, агадау хашту амшача. О, сыпсат гил сыпсын была, аугам зайду патра. Абра ярва шейт ешира, агадау хашту амшача. Фотомозаика Абхазии в поздний советский период. Фотовыставка, собравшая в себя десятки изображений той эпохи из личных архивов и музеев. Все это на территории заповедника Сухумская крепость организовал Центр гуманитарных программ. Подробности в репортаже Леонора Гилаян. На этих фотографиях можно найти разные периоды и стороны жизни нашей страны в 70-е и 80-е годы прошлого века. Политические, культурные, общественные, исторические и просто рутинные события. Все это организаторы фотовыставки, Центр гуманитарных программ, заинтересовавшись темой сухумского модерна и с целью сохранения истории, собирали по крупицам. На следующей неделе откроется выставка авангардистов. Что, если мы покажем атмосферу, в которой творили эти художники, и вообще атмосферу, в которой жило наше общество, начиная с середины 70-х годов и вплоть до грузино-абхазской войны в 92 году. Нам кажется, что возможно, что вот эти фотографии будут интересны молодым людям, которые какие-то вещи знают, может быть, только по учебникам истории. А здесь вот на фотографиях есть многие люди, которые эту историю творили. Конечно, очень много фотографий не попало в нашу коллекцию сегодняшнюю. Во-первых, потому что у многих людей уничтожены архивы были во время войны. Вот мы звонили к людям, они говорили, к сожалению, мой архив сгорел во время войны. Есть и личные архивы, причем и наши личные архивы, вот тех, кто эту коллекцию собирал, и архивы, допустим, Шалвы Денисовича Иналыпа и Георгия Алексеевича Дзидзария, архивы наших известных фотографов Попова, Кецба, архив такого летописца абхазской жизни Ремзи Константиновича Агарба. В общем, разные архивы, ну и просто какие-то отдельные люди, которые мы точно знали, у них будут интересные фотографии. Мы их звонили, просили, и вот они нам помогали. Организаторы просили гостей выставки в случае, если те узнают кого-то на фото, но человек не будет подписан, обязательно сообщать об этом. Такая фотовыставка тоже часть работы над сохранением историко-культурного наследия. Мы хотим, чтобы вы внимательно всматривались в лица, многие из которых сегодня являются также активными участниками исторических событий. И это вот компонент сохранения культурного наследия. Собственно, и художники, и фото, и это все наше наследие. Что-то нематериальное, что-то такое вот различное. И нам необходимо его сохранить. Нам необходимо оцифровать очень многие моменты, хотя бы выражены в фотографиях, для того, чтобы это осталось потомкам. Потому что эти фотографии, нам приходилось очень много над ними работать, чтобы они были в таком виде. Среди гостей фотовыставки были люди, которые жили в Абхазии именно в тот временной период, который охватывают собранные здесь изображения.
Я в свое время с 71 года по 91 здесь жила, в Сухумском физико-техническом институте работала. Тогда я была влюблена в Абхазию, потом вынуждена во время войны была уехать, потому что я была на стороне абхазов, и грузинам это не понравилось. А сейчас я пришла, кого-то не знаю, читаю великолепные тексты, великолепные лица. Я под таким впечатлением, я заново влюбляюсь в Абхазию, мне эти лица потрясающие, выразительные. Какая интеллигенция тут была, и сейчас я понимаю, что она, судя по тому, что здесь происходит, возрождается. Выставка продлится до 23 июля. Посетить ее смогут все желающие. Элеонора Гилаян, Торни Камичба, Абаза ТВ. Ректорат, профессорско-преподавательский состав и студенты филологического факультета Абхазского государственного университета поздравляют старшего преподавателя кафедры русской и зарубежной литературы АГУ, директора Сухумского дома юношества Елену Кубахия с юбилеем. Около 40 лет вы добросовестно трудитесь в нашем национальном вузе, воспитывая молодежь, делясь своими знаниями и опытом. Свойственные вам ответственность, мудрость, широта мышления и добропорядочность снискали вам уважение и авторитет среди коллег и студентов. Наряду с преподавательской деятельностью вы занимаетесь исследованием творчества великого писателя Фазиля Искандера, активно участвуете в популяризации его произведений, привлекая молодежь к литературному творчеству. Желаем вам крепкого здоровья, благополучия, успехов в преподавательской и научной деятельности, отмечается в поздравлении. 18 июля исполнилось 90 лет со дня рождения Шоты Салакая, первого абхазского профессионального фольклориста, литературоведа, литературного критика. Салакай – доктор филологических наук, профессор АГУ, академик Академии наук Абхазии, лауреат Госпремии имени Дмитрия Гуля, кавалер ордена Ахдяпша второй степени. Литературоведческие, литературно-критические статьи и очерки Салакая посвящены вопросам фольклорных истоков литературы, истории национальной литературы, творчеству многих абхазских писателей. Он соавтор крупных фундаментальных трудов «История многонациональной советской литературы», «Краткая литературная энциклопедия», «Мифы народов мира», «Энциклопедия в 2 томах» и другие. Из архива Абаза ТВ предлагаем вашему вниманию комментарий ученого относительно его вклада в науку Абхазии. Безусловно, когда человек прожил немало, не может не думать о пройденном пути. И я думаю, что, конечно, особых успехов у меня, может, и не было, но не совсем бесцельно прожитая жизнь, вот это немного подбадривать. И хочется, чтобы и впредь, если пока еще будет отпущено немного времени, чтобы успеть хотя бы свои собранные, но еще не обработанные, не опубликованные материалы подготовить к печати. Завершается реконструкция памятника советским воинам, павшим в битве за Кавказ в 1942-1943 годах. На данном этапе осталось сделать зачистку и покраску задней части памятника. В начале июля инициативная группа культурного фонда «Платформа» под руководством почетного консула Республики Абхазия в Приволжском федеральном округе России Владимира Литвинчука и военнослужащих Министерства обороны начала реконструкцию памятника. Памятник расположен на перевале Пыв в Гудаутском районе на высоте 2040 метров над уровнем моря. Реконструкция памятника проводится в рамках историко-военно-патриотического проекта «Кавказский фронт», посвященного 80-летию Победы в битве за Кавказ. Открытие памятника запланировано на 24 августа. Мы находимся на перевале Пыв на высоте 2040 метров над уровнем моря. И сегодня мы практически завершили работы по восстановлению памятника воинам, павшим в битве за Кавказ на Марусском, Тухорском, Санчарском перевалах, где остаются лежать более 15 тысяч останков солдат.
Реконструкция памятника проходит в рамках историко-военно-патриотического проекта «Кавказский фронт», который мы презентовали Культурный фонд «Платформа» 2 года назад. За это время мы провели множество мероприятий, круглые столы, начали съемки фильма «14 дней об оккупации высокогорного села Псху» и многое другое. И вот в этом году нам повезло, благодаря почетному консулу Абхазии в Приволжском федеральном округе Владимиру Ильичу Литвинчуку мы смогли восстановить этот памятник, потому что если бы не его помощь, это дело бы могло затянуться на долгие годы. Для нас главное было не просто восстановить памятник, но и сохранить историческую память для будущих поколений. Сегодня, когда в странах Европы и в некоторых странах постсоветского пространства сносятся памятники советским воинам, мы здесь, в Абхазии, показываем, что в нашей стране чтят подвиг советского народа и советских солдат, победивших фашизм. Анонс предстоящих событий. Показ кукольного спектакля состоится в Сухуми 20 июля в 15:00. Любимый театр из Краснодара покажет спектакль «Лягушка-путешественница». Организатор мероприятия – культурно-просветительский проект «Абхазский берег», автором идеи и куратором которого является Альбина Ярулина, и детская школа искусств номер 1 имени Ковача. Спектакль пройдет в школе искусств номер 1 имени Ковача. 23 июля состоится празднование Дня государственного флага Республики Абхазия. В рамках мероприятия пройдет мотопарад с флагами от Абхазского государственного драматического театра до площади Сергея Багапш. Затем праздничный концерт с участием государственных творческих коллективов и артистов абхазской эстрады на площади имени Сергея Багапш. Об этом сообщает пресс-служба Министерства культуры. Абаза ТВ предлагает видеоролики в рамках проекта «Ахшиёла Цара» с размышлениями государственных и общественных деятелей, представителей творческой интеллигенции по актуальным вопросам строительства государства, национальной идеи, темы Апсора. Эти ролики будут демонстрироваться между программами в течение эфирного дня телеканала. خراحر خدشت هاي بشرة خاحنر دري داي بشرة حس بخزون أبري في شيء قوي بشرة خاحنا حنا مردر زر ناس هذا جورك حسب الله حسب سوجا أريبش أبس نطورك خشك حمدلوي أبس وبصير أريبش الخرم قدت يحيي ضحكة وحلقة دبس وجمع يحيي ضحكة وحلقة الحسكيانة قلت شكوه وترى أبس ورا أيكر خرز خميق جروا أو سورة شتخو حرزين حمم ده شكال أخنا قرم حرزين حمم شبجان حيرت حلا يناتشر الزين حمم حرام إزبان أكزر هاي بشرقلان زجيب проблема ква целерема мист вожу вот проблема ква я не речал им тханти рецлай. В завершении выпуска прогноз погоды.
20 июля в Абхазии ожидается небольшая облачность, преимущественно жаркая погода без осадков. Атмосферное давление нестабильное, ветер слабый, умеренный 2,7 метров в секунду. Температура воздуха ночью 15-20, днем 25-30. Температура морской воды 25 градусов. Относительная влажность воздуха 60-80%. На этом пока все. За развитием событий следите вместе с нами. До встречи.